в гостях профессиональный фитнес-тренер Тимур Мазур. Доброго рангу, Тимур. Здравствуйте, друзья. Так, Тимур. Да. Итак, какие особенности женского тела и э, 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 состояния здоровья женщин после 40 откладывают свой отпечаток на занятия спортом? Ну, Я хотел бы сказать, что э так хорошо, что вы меня пригласили. Я и сам уже несколько лет как перевалил, четвертый, вернее, уже у меня пятый десяток. Да? Вот. И я хочу сказать, что относительно этого существует очень много мифов, понимаете? Да? И особенно очень таких много предвзятых, особенно тем людям, которые до 40, им кажется, что что-то страшное наступит. На самом деле это стереотипное мышление, и женское тело, и мужское тело обладает теми же клетками, которые не знают, женские или мужские. Би биохимия в клетках проходит одинаковая. Но нужно Нужно помнить о том, что у нас существуют такие механизмы в организме, которые ориентированы на выживание. Да? И, грубо говоря, есть один такой механизм, который а, а, можно озвучить таким образом. То, чем мы не пользуемся, организм от этого отказывается. То есть ага. мы теряем. Поэтому нужно заниматься физическими упражнениями. И это сказывается именно после 40. Почему? Потому что, когда молодой очень организм, можно кушать, угу. что попало, знаете, угу. и вести такой халатный образ жизни. То есть, получается, ограничивать себя в в спорте после 40, да. в принципе, не надо. Наоборот, нужно, интенсивнее. Наоборот, конечно, потому что многие говорят, ой, нужно теперь завязывать спорт. Наоборот, нужно заниматься, потому что если мы не будем навязывать нагрузку, угу. организм будет терять выносливость и силу. Значит, нужно выполнять упражнения, чтобы тренировалась наша сосудистая угу. система. Правильно, наши кости теряют массу свою. Правильно угу. это чревато? Чем астрапороз <как> может <как> возникать? <как> да? Для того чтобы этого не происходило, <как> нужно навязывать. То есть, упражнения. наоборот, укрепляем мышцы да, спины да. и все остальные Остальные да. группы мышц, да. которые с возрастом да. теряют свою да. эластичность угу. и упругость, наоборот, угу. нужно больше угу. закачивать. И вот еще такой момент говорили, что якобы нельзя заниматься растяжками и становиться на, на шпагат. Мне кажется, наоборот, это разминается, это забедренные суставы. Я, я хочу сказать, что чем мы старше становимся, это, знаете, даже не из-за возраста, да, а из-за существующих механизмов. Угу. На самом деле, наше тело универсальное и очень, но ну, необыкновенно совершенное, понимаете. главное, ему помогать именно питанием и упражнениями, и оно начинает Выстраивать все именно сама. Хорошо, давайте. Я сейчас... хочу сказать, что вот то, что вы сказали растяжки, да, это все можно делать, причем нужно все делать дозированно, да, и обращать внимание на то, что происходит. Если в молодости можно просто стоя прыгнуть, там угу. на шпагат, да, то чем мы старше становимся, нужно уделять больше внимания разминочке. А вот теперь мы сейчас поговорим о разминочке, да. об интенсивности занятий. Да. Давайте выйдем да, в вот, центр. И вы сейчас расскажете, да, какие угу. группы мышц вы нужно... со мной будете. Да, буду с вами. Для другим. женщин после 40, да. вот чтобы угу. они сейчас могли эти, просто сейчас, могли вместе с нами Друзья, сделать да. эти упражнения. Друзья, я надеюсь, что вы убили уже стаканчик водички, да, становитесь перед телевизором. А, все, что нам нужно, это нужно начать сначала из разминочки, да, для того, чтобы а, как бы раскочегарить нашу сосудистую систему, сердечко заделось, настроение появилось хорошее. Я считаю, что оптимизм просто, наверное, важнее даже всех любых остальных мышц. Оптимизмом зарядили, давайте показываем. пошли. Это может быть, знаете, мы же не будем по квартире бегать, да, потому что все проснутся, те, которые сегодня отдыхают. А мы начинаем шагать просто, или может быть легкая какая-то музыка. Мы ставим себе музыку и начинаем просто медленно танцевать. И это дозировано. И начинаем и шагаем. Мы mm -hmm. просто шагаем. Мы то шагаем. Есть, шагаем. То есть, то есть, опять мы же, я так шагаем, понимаю, да. что ограничивать себя в спорте не нужно. Просто да. очень главное, вы же важное, понимаете, понимаете, говорите, вы же выше. Коленочки. Очень важно это э, сразу не очень интенсивно mm -hmm. заниматься, mm -hmm. да, постепенно. Сначала очень хорошо разминаться, yeah. разогреваться yeah. постепенно, yeah. да. То есть подготовить пульсик забился. То есть крошь, мы крошь, мы разоб... больше готовим свое тело к занятиям, тренировкам чем в молодости. И мы вводим, и сердечко наше, начинает просить Мир. прям нагрузочку. Русланчик, там, Сердечко начинает да. просить нагрузочки. Понимаешь, Хорошо. хорошо. Походили, мы уже разогрелись. Походили, уже разогрели. задышали Я хорошо. уже тоже разогрелся. Ну, да, разрешали. И на первое кругу. упражнение, я бы хотел, друзья, сказать, что очень важно, наверное, знаете, упражнений очень много, но самые важные упражнения, те, которые будут способствовать тому, чтобы мышечная масса не терялась, то, что у нас происходит, да, после 40, на 1% ежегодно мы мышцы просто теряем. Ну, жалко же, это же полезная, ценная мышечная это масса. Же очень Полезные Давай и сила, Поэтому я хочу, чтобы мы выполняли сами, друзья, поверьте, моему опыту, 28 лет я занимаюсь, понимаете? И уже все на себе проверил. И не случайно мне уже за 40. Так вот, мультисуставное упражнение. мультисуставное упражнения это то, что максимально включает мышц. И начинают в организме происходить именно те процессы, которые нам нужны. Вырос и тестостерона, и гормона роста тот, который уже на минимальном уровне именно после 40 Ну да, ну давайте, давайте углубимся. Убимся. Давайте угуем, Именно углубимся. Попа Да, вот так мы так, будем делать. Мы ага. становимся ножки на ширине плеч. Так. И у нас руки обыкновенные приседашки. У нас приседашки. Да, и да. поехали. Вдох, Ой, да, да. И здесь нужно очень важно, если бы ну, руки, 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 куда? Проблемы, я бы перед собой держал. Так, да. куда давайте держать. Да. И мы, знаете, не просто выполняем упражнение, не просто там что-то делаем. Мы отвлекаемся и в этот период времени думаем о проведении своего а -а. будущего дня, который у нас А полежашки период. будут? Хорошо. Полежашки, конечно, будут, да. И на спинке, и на животе. Переходим к полежа. Чашка. Нет, мы не переходим. Нет. У нас наклоны, друзья. У нас Хорошо. наклоны. Это Чтобы на, мы такое, знаете, совмещение римской тяги и становой тяги. Здесь работает, сейчас работала у нас все нижняя часть да. тела и сосудистая система укреплялась. А, -а, -а. а сейчас будет работать попа. У нас она и до этого а -а -а. работала, а -а -а. да, и попа много не бывает, особенно для девочек, правильно? Крайне красиво. Они что она, мы она делаем. всегда да. мы наклоняем. Да, спиночка выгнута, очень Ровно. важно. У -у -у. Конечно, и тут она у нас работает. Можно бутылочку взять. Я бы взял 5-литровую бутылочку, друзья. Ну, вот не так. думать, нет, а -а -а. до ничего. Вот, все гарного. Раз. Да, по выбечали поднимаемся. И чувствуем, как у нас мышцы работают. Поднимаемся. Нижний не сопускаемся опускаемся. И чувствуем, как потянулись да, да, задняя да, да, да. поверхность бедра. Ой. Супер. Оказывается, они есть эти мышцы. 10-20 повторений. У -у -у. Да, мы понимаем, что у нас есть и мышцы. Умеем мы их, их контролировать. Чувствуем. Конечно, да. И что дальше? Начинают происходить волшебные процессы. Следующее. Мы перейдем туда, где помягче. У Итак, у нас остается... 15 секунд. секунд. Давайте, Тимур, показывайте. У нас времени уже. У нас 15 секунд. Значит, да. следующее упражнение. Мы бежим, бежим. Раз, раз, подбежали. И у нас отжимашки. Отжимашки это тоже мы уставного упражнения. Включаются плечи. В общем, вся mm -hmm. верхняя часть. Друзья, вся верхняя часть э, на коленочках, если девочка. Mm -hmm. Животик напряженный, спиночка не прогибается. Mm -hmm. Животик работает, выполняет э, функцию такую статическую. Да, да. И начинаем отжиматься. Вот, раз, вот, на коленочках. Вот два, вот. три. То есть сделали. Все работает, все загорелось. Следующее это животик. Животик, я говорю простое упражнение. Русланчик, со мной? Нет? Да нет, я не Все, нет, нет, вы значит, все на, начинаем скручиваться, на, скручиваемся. На, все, <laughs> все упражнения, да? То есть, чтобы не шевелилась спинка не выгибается, нагрузки не быть на спинку. Только чувствуем животик. Следующее упражнение. Все. Девочки 40 минут. Все. Через после 40 минут уже имеют несколько деток. Животик нужно потянуть, правильно? Втягиваем, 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 втягиваем. Задерживаем Господи. и все прекрасно. Входим всех поражаем на улице счастливые. Если мы любим себя, значит мы можем любить других, да? А это одно из условий счастливой успешной Тимур, жизни. Тимур, не очень нравятся эти процессы, о которых вы сказали. Вы не внук Сергей Михайловичевич Горбачев? Нет, он внук. Недалеко за сорок okay. uh, спасімо uh -huh. большое. Ну спасибо, я сподіваюся, друзья. що вам, в, вам так знадобляться ці вправи і допоможуть. І не треба себе обмежувати mm -hmm. в спорті, лише повільно, максимум It розігрітися точно, і розім'ятися. Сулипці в спорті болягрузка. Я, я нагадаю, що наші запитання відповідав професійний фітнес-тренер. Oh, Тимур Той чоловік безвізовий режим, включення з Берліна, ТСМ попереду. Егор всім доброго you. ранку. З нами сильно. Uh -huh.